Добрый день, друзья! Сегодня вот у меня такая ситуация. Я меняю подшипники на стиральной машине. Я их выкрутил, не смог снять съемником остатки подшипника, то есть внутреннюю муфту. Вот так вот. Поэтому я сбегал сегодня на рынок и на рынке купил съемничек. Вот я этот съемничек одел. Сейчас буду пытаться снимать съемничками эту внутреннюю обойму. Теперь я закажу на сайте вот такой комплект подшипников. Я уже смотрел, он где-то стоит где-то больше чуть-чуть, чем 500 гривен. Ну и покажу вам, как я буду это устанавливать. Из этого подшипника старого я сделаю ключ, с помощью которого я это буду завинчивать. Все. Теперь так. Распаковочку пришла она очень быстро. Ссылочку на распаковочку оставлю в описании под этим видео. Это суппорта, комплект. Сейчас мы их посмотрим. Так, положили пасту для сальников. Как раз мы ее будем добавлять. И положили, у нас получается два суппорта здесь. Вот так они выглядят, суппорта. Сточил я здесь бортик на вот этом старом суппорте. Теперь у меня будет болт прилегать хорошо, и поэтому он попадет туда, куда надо, поскольку суппорта разные производители, и не получается так, чтобы совпадали эти отверстия. Ну, когда мы соберем подшипник, вот, все станет, и у нас готов наш ключ для затяжки. Так будем затягивать. Сейчас я немножко подтяну эти гайки, и мы идем устанавливать суппорт на машинку. Нам надо удалить вот это все, видите, отсюда. Туда у нас будет новый сальник в эту часть вставляться. И мы берем вот аккуратно кисточкой это дело. Чтобы нам суппорта поставить, вот это надо все аккуратно брать. И добраться до старого сальника. Его тоже надо удалить будет. Поэтому мы это делаем. Вот старый сальник у нас. Старый сальник. Сальник устанавливается более плоской стороной к торцу вала, скажем так, а более слабой стороной вот он будет устанавливаться к нашим суппортам в чашку. Вот, теперь мы все вот это должны вычистить. И я буду использовать вот такой растворитель White Spirit и протру все White Spirit, и после этого буду ставить на место все. Теперь у нас в комплекте были вот такие сальники. Этот сальник, он идет вот сюда у нас. Мы его сразу одеваем. И у нас в комплекте новый сальник. Вот такой. Мы прикладываем вот этой стороной к фланцу вала. То есть таким образом. Но его надо помазать. Для этого нам дали смазку. И мы его сейчас помажем. Здесь мы вытираем хорошенько. И вот наш сальник. Мы его будем мазать немножко здесь. Буквально чуть-чуть. Такой пастой специальной. И вот здесь.
пока достаточно. Одеваем его туда, на вал, как положено. Вот. Он уже у нас легко одевается, потому что у нас там есть вот эта паста. Здесь у нас получается есть кольцо, которое прижмет этот сальник, вот, и он будет на месте. А вот здесь у нас должна быть стрелочка, в каком направлении вращаться. Сейчас мы переходим на другую сторону и делаем ту сторону. Ну все, мы вычистили, протерли. Теперь ставим сальники на место. Это у нас старый сальник. Мы его убираем, это колечко. И берем новое из комплекта. Наш комплект. Надеваем колечко сюда. Вот так. Берем, намазываем пастой. Здесь вот у нас получается эта сторона как ступицы прилегает. Здесь немножко пасты туда, немножко навал пасты и сюда немного пасты. Маловато у нас ее, но ничего. Положили. Вот. И одеваем наш подшип, наш сальник. Одеваем сальник. Так вот. Еще, друзья, есть такая одна особенность. У меня здесь, когда я разобрал, не было вот этого болта. Вот, вообще такого. Поэтому тут интересная резьба М7, а длина болта 14. Но я не нашел такой болт, поэтому я нашел болт длиной 20 на М7 и обрезал его. Вот он обрезанный. И сейчас я его закручу. Почему он нужен здесь и почему важен? Потому что специалисты говорят, что если его не закрутить, вал будет уходить и он надавит на сальник, и сальник пустит воду. Поэтому мы вот сейчас ставим на место этот болт как положено, чтобы не было у нас течи под сальник. И таким образом заканчиваем нашу сборку. Теперь барабан крутится, надо его затормозить, вот, чтобы затянуть мои дверцы. Если не затянуть, то будет течь. А если затянуть, течь не будет. Ну вот таким образом. Все. Подшипники мы поставили. Вал у нас вращается нормально. Ставим шкив и собираем машину. Включай.
я помазал еще со шприца здесь с остатками пасты этот винт, чтобы его было легче открыть в следующий раз. И мастерам, которым может придется эту машинку ремонтировать. И ставим стенку. А здесь у нас эти штуки. Так она ставится. Точно так, как мы и снимали ее. Раз. Все. Сейчас посмотрим еще раз. Везде она села. Да. Раз. Да. Я вижу. Вот так вот. Итак, наш ремонт на сегодня успешно закончен. Начинаем испытывать машинку, включаем и проверяем. Сначала просто в холостую, без белья, поставим на самую короткую программу. Поставим вот на 1000 оборотов для проверки. На 1000. Не надо сильно, грязно и больно. Ну все, на сегодня все. Если, друзья, вам это видео чем-то помогло и было полезным, поставьте лайк, не жалейте, подпишитесь на канал и до встречи в новых видео на моем канале.